Привет, ребята и девчата! С вами Зоркий Сокол, меня зовут Давид. А это самая великая страна в мире, Соединенные Штаты Америки. Сюда стремится весь мир, а те, кто сюда попадает, живут и радуются. И каждый день за это благодарят Бога. Все, кто смотрит Соловьева, Владимира Соловьева, или его слушает в различных его программах, он повсюду и отовсюду, заметили одну его очень страшную фишку. Это самое страшное. Это такая пропагандистская уловка для того, чтобы держать в тонусе людей, просто напугать. Он постоянно показывает полицейских Франции или Америки, которые жестоко или жестко разгоняют протестующих. Естественно, это направлено на людей, которые не знают. Естественно, это ложь от Соловьева. Нет, он не врет о том, что когда бывает и такое, что полицейские Америки жестко расправляются с протестующими или Франции и прочим. Это не исключено, это возможно, и это бывает. Но фишка его в другом. Он не говорит о том, почему полицейские разгоняют этих протестантов. Вот я был, когда на Окупау-стрит в 2011 году, собирались десятки тысяч людей, огромная толпа народа, протестующих. Полицейских мы не видели. Пока мирно шла демонстрация, пока люди просто ходили, показывали свои плакаты, еще что-то там говорили, к ним полицейские не подходили. Никаких столкновений с полицейскими не было. Я был там, я видел. Я знаю, как работают американские полицейские. Они не подходят никому. Вот я еду на дороге, да? Ни один полицейский меня не остановит. Ну зачем? Я не нарушил правила. Поэтому меня не остановят. Сколько лет в Америке я езжу, а езжу я очень много. За 18 лет меня полицейские остановили несколько раз. И то за превышение скорости. Было за что? Было за что? За это и остановили. И там в Нью-Йорке на Окупау-стрит мы просто ходили, просто собирались, разговаривали. Никаких полицейских не было. Они к нам ни разу не подошли. И все это до поры до времени, понимаете? Я был 2 дня на этих протестах, потом сильно в этом разочаровался. Ну, слушайте, собрались, во-первых, неопрятные люди. Во-вторых, гадили где могли. Ну, там часть какая-то была нормальных людей, но в основном собрались эти хипстеры, которым только и подавай вот такие протесты. Они же за свободу, они за то, чтобы финансовые круги не давили на людей. Ну, хипстеры, вы знаете, да, они не признают законов государства. Правда, русские почему-то их называют бичами или бездомными. Ну, это пускай называют. Так вот, они собрались, я с ними поговорил, но у них, знаете, вот у них одна мысль. Я не живу по законам государства, я не подчиняюсь государству. И поэтому они могли встать, там, помочиться возле дома какого-нибудь нормального американца. Они могли костер разжечь, они могли постелить свои старые тряпки там уже в парке и спать. Это я все видел. Но все равно полицейские к ним не подходили. Все равно никого не разгоняли. И до тех пор, пока 1 октября 2011 года огромное количество людей не перекрыло Бридж-стрит, Бруклин-бридж. Мост бруклинский не перекрыло. Это очень важный мост. Он соединяет Манхэттен с Бруклином. Но тогда полицейские были задействованы. Они, конечно, разогнали всю эту толпу. 700 человек арестовали. Правда, ненадолго. Конечно, под давлением тогда мэра Блумберга и всех остальных демократов
На следующий день, 2 октября, их отпустили, все 700 человек. А это было преступление, да, они перекрывали мост, Бруклин-бридж. Это такой грандиозный мост, это очень важный мост и для экономики страны, и для передвижения людей. Но тем не менее их отпустили. Полицейские стали действовать по отношению к ним только когда от местных жителей, где эти протестующие обитали, все эти хипстеры, вот они там обитали, они там ночлежку устраивали, стали жаловаться, что они обсирают в буквальном смысле их дома. Тогда полицейские их стали выдворять. Но потом они опять отсудили это, их опять вернули в этот парк. В общем, там такая история, ребята. Они, эти людишки, да, которые выступили на этом протесте, они из себя ничего не представляли. Но шум они поднимать любители. Естественно, полицейская потихоньку их прикрутила. То же самое посмотрите в Сиэтле, в Портленде. Там протестующие стали машины переворачивать, бить стекла и грабить магазины. Только после этого вмешивалась полиция и разгоняла вот этих демонстрантов. И то, я бы сказал, не очень жестоко, как бы надо было с ними поступить. Если грабят магазины, если мародерствуют, их надо сажать, их вылавливать надо и сажать и надолго. А их демократы откупали. То же самое было в Сиэтле, то же самое было в Нью-Йорке. Полицейские, пока протестующие шли мирно, никого не тронул. А фишка Соловьева заключается в том, чтобы показать, какая жестокая американская полиция, как она жестоко разгоняет демонстрантов ни в чем не повинных. Как же они не повинны? Они мешают людям жить. Они грабят магазины, они жгут машины. Как же они безвинны? Они стекла бьют. А возьмите белорусских демонстрантов. Я помню, я следил за этим. Первые дни они выходили на улицу. Такие, как, знаете, пионеры. И прогуливались, типа, показывая, что это у них демонстрация. Они даже на скамеечку становились в носочках, снимали туфли и становились на скамеечку. И несмотря на это, полиция первая применила силу против этих демонстраций. Она разогнала, арестовала огромное количество людей, 700 человек, и избивали этих людей, когда они попадали в тюрьму. Избивали, учили уму-разуму, палкой. В Америке такого не было. Никогда не было. Американская полиция начинает разгонять протестующих только после того, как протестующие переходят красную черту. Когда они нарушают сон и покой граждан Америки. Да, тогда да. Тогда не то, что надо разгонять, надо их истреблять. Я вообще всегда говорю людям, вот ты живешь, живи, но не мешай другим. А если ты уже начинаешь мешать другим, ты уже становишься злом. А зло нужно выжигать. И я бы этих протестующих выжигал бы. Но американская демократия это не позволяет. Посмотрите, сколько человек посидели после этих всех протестов. Да нисколько. За эти грабежи магазинов, за это разбитые стекла, за испорченную инфраструктуру, да никого ее особо и не посадили. А Соловьев со своей фишкой готовит русский народ, россиян, к тому, что к ним жестоко будет относиться полицейская. Типа, а чем же хуже российские полицейские, чем американские или французские? И они имеют полное право избивать россиян. И даже убивать, наверное. А такое право у российских полицейских есть.
Так что, когда Соловьев говорит, что он не Геббельс, до Геббельса ему далеко, и вообще, да переплюнул ты Геббельса, Соловьев. Ты переплюнул Геббельса, Соловьев. Ему до тебя уже далеко. То, что ты говорил вчера о том, что если в Приднестровье начнется конфликт, то русские должны вести войска, захватить юго-восток Украины и войти в Молдавию. Ну что это за разговоры? Когда молдавское правительство говорит о том, что вы убрали свои войска оттуда, свою армию, да, и склады эти с боеприпасами, так надо убрать. Вы на Приднестровье не имеете абсолютно никакого права. Как и на Донбасс, так как и на Крым. Соловьев, что за призывы? К войне, к уничтожению. Любая война ведет к смерти людей. А уже по вашей воле, по твоей воле и Путина, в Украине только погибло минимум 14 тысяч человек. Минимум. Нет, тут такую фишку придумать, а? Пудрить мозги людям, рассказывая о жестоких американских полицейских. Да лучше американских полицейских я никогда не видел. Мне есть с чем сравнить. Я прожил в России большую часть своей жизни. И здесь уже достаточно прожил. И могу сравнить и сказать, что российские полицейские — это не полицейские, это дерьмо самое настоящее. Американские полицейские — это люди. Американские полицейские — это люди. Они всегда помогут. Они придут на помощь, они окажут услугу, они создадут тебе все, чтобы у тебя было все хорошо. И американским полицейским не жалко платить налоги, зарплаты и прочее. Это уважаемые люди. А российские полицейские, они заточены на то, чтобы доставать людей. Они заточены на то, чтобы с людей брать взятки. У меня таких примеров множество, и у каждого из вас, кто меня смотрит, есть множество примеров, как российские полицейские могут брать взятку. А Соловьев, американская полиция жестока, французская полицейская, немецкие полицейские. Слушайте, если демонстранты, протестующие в России делали бы то же, что делают в Америке, да, грабили магазины, переворачивали машины, вы бы всех расстреляли. Вы бы не разгоняли, да, вот водометом или слезоточивым газом, а просто расстреляли. И посчитали бы, что это правильно. И вам бы все это простили, потому что русский народ все простит. В Америке не простят. Вот в Америке умер этот несчастный Флойд. Умер он по стечению обстоятельств. Наркотики, сердце слабое и прочее. Полицейский только-только задержал его. Но все свалили на полицейских и вышли на улицу. Сейчас этого Флойда и забыли. Кто он и что? Лежит он там в золотом гробу. Или не лежит? Это пропаганда, Владимир. Не красит тебя. Ты вчера на стриме говорил, что ты еврей, иудей. Но иудеи не кровожадные, как ты. Ведите войска, захватите юго-восток Украины и освободить Приднестровье. Ты, евреи, не кровожадный, Соловьев. И ты, конечно, расстроен, что в Ютубе ты не раскручиваешься, хотя у тебя, на тебя работает государственная машина, на тебя все работают, все. В тебя вложены огромные народные деньги. На эти деньги можно было огромное количество людей вылечить. А в тебя, пропагандиста, вложены огромные деньги. Так что твоя фишка вряд ли работает. Потому что желающих уехать из России на Запад
все больше и больше. Твои разговоры не принесут в дом хлеб, не накормят российскую семью. Твои разговоры, Соловьев, не улучшат больницы, не окажут помощь медицинскую людям. Твои разговоры не дадут людям лекарства, таблетки, которые им необходимы. Твои разговоры не дадут пенсионерам полноценное питание и долгую жизнь. Просто это бла-бла-бла, это пропаганда, дешевая, Соловьев. Правда, она очень дешевая пропаганда, но за это ты получаешь хорошие деньги. Да получай ради Бога, кому эти деньги нужны. Деньги еще никому счастья не принесли. А таким, как ты, они тем более не приносят. Вспомни Геббельса. Чем он кончил? Соловьев тебе желает долгих лет жизни. Но уйди с этого пути. Уйди с этого пути. Иди, езжай в свою итальянскую виллу и пиши мемуары. У тебя уже на всю оставшуюся жизнь хватит. Пиши мемуары, рассказывай, как ты врал за деньги, сколько ты за это получал. С удовольствием мы все это будем читать. Так что, ребята, не ведитесь на эту страшную соловьевскую фишку о том, что западные полицейские изверги, что они очень жестко разгоняют протестующих. Не ведитесь. Именно на Западе полицейские вступают в дело только после того, когда граждане протестующие нарушают правила общественной жизни, когда они выходят за рамки приличия. Вот тогда и начинается. Все, ребята, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии, обязательно пишите комментарии. Участвуйте в розыгрыше нашей лотереи, а всем, кому интересно попасть в Америку и у кого есть по этому поводу вопросы, выходите на связь со мной, я вам на все вопросы отвечу. Все, пока, смотрите дальше. Внимание! Розыгрыш от нашей золотой рыбки Путина. Вы помните ее историю? Она была черная, сейчас стала золотая, а значит стала добрее. Розыгрыш очень серьезный. Вот такой телефон. iPhone 8 мы будем разыгрывать, когда на канале будет 2500 подписчиков. Так что подписывайтесь. Ставьте лайки, пишите комментарии, и кто-то из вас выиграет этот новенький, еще в пленочке, iPhone. Это 100% вы его получите, не переживайте. Вот наша рыбка плавает, большая, красивая. Я вчера его взвесил, он весит почти 400 грамм. Можно уже жарить. Куда-то он под фильтр поплыл. Ну что ж, вот этот iPhone от нашего Путина мы разыгрываем. Подписывайтесь на канал, и, возможно, кто-то станет обладателем этого айфона. Все, ребята, будьте активнее. А мы вам расскажем еще очень и очень много интересного. Вот она плавает там. Где-то этот Путин. Вот он говорит вам: подписывайтесь и получите свой iPhone. Все. Телефон ждет своего обладателя.